Нива Шевроле, 13 год. Стучат гидрокомпенсаторы. Точнее, один хорошо, четко прослушивается на холодную, когда заводишь. И пару раз было такое, что вот едешь, все отлично, все нормально. Машину заглушил, в магазин сходил. Выходишь, заводишь, и просто грохочет прямо вот неимоверно. Тра-та-та-та-та-та-та-та, такой звук. Чем больше обороты, тем громче грохочет. На работающем двигателе берем палочку, ставим к уху, тыкаем примерно как расположены у нас гидрокомпенсаторы. Либо в головку блока, либо в крышку. Прослушиваем через палочку, что стучит. Себя я так определил, что стучит в районе 4-го цилиндра. Либо 8-й, либо 7-й, соответственно. Скидываем крышку. Берем палец. Нормально. Ненормально. Будем менять. После снятия распредвала убеждаемся, что он у нас действительно продавливается от руки. Проверяем также все остальные. Ну, здесь все остальные нормальные. Меняют многие только вот эту часть. Как бы само гнездо оставляют старое. Но советую менять гидрокомпенсатор в сборе. Перед установкой вот этот гидрокомпенсатор новый желательно промыть в бензине, протереть, чтобы исключить наличие в нем каких-либо пылинок, соринок и так далее. Неизвестно, как он в магазине лежал. Головкой на 22 откручиваем стакан, заворачиваем новый. Усилие, посмотрите по книжке, но достаточно хорошим усилием затягиваем. Это не старого образца гидрокомпенсаторы, которые легко перетянуть и сломать, заклинить. Это новый, то есть стакан закручиваем плотно, сам гидрокомпенсатор смазываем и вставляем. Смазываем чистым моторным маслом, предварительно промываем его. Ну и все, дальше собираем и радуемся.